Всем привет, подписчики мои. Сегодня я выбрался, как вы видите, в лес. Сегодня, значит, разведем костерочек. Очень интересно посидим. Попробуем добыть воду. Воду с собой не брал. Попробуем добыть воду. Взял с собой топорик. Вот, будем сегодня... Попробуем построить небольшой шалашик. Так что будет очень интересно. Идем на наше любимое болото, где ночной влог я снимал. Оно мне очень понравилось своим местом. Был я там ночью. Поэтому сейчас мы идем туда. Сделаем там шалашик. Вот, в общем, у меня вот такая обувь. Можете видеть. Но сейчас мы потихонечку идем. Когда я дойду, я уже, скорее всего, включусь. Ну, а сейчас я буду просто туда идти. Ну что, друзья, все, я пришел на наше место. Ну, оно маленько за моей спиной там дальше, но я пришел маленько поближе сюда. Вот оно, это место. Оно маленько вон там. Вот где вот этот сосна. А мы сделаем небольшую такую... небольшой домик здесь. Вот здесь будет костерочек у нас. Сейчас, наверное, костерочек разведу. Поставлю, разведу костерочек. Ну все. Вот, значит, я приготовил топорик. Сейчас вот тут вот. Обкопать надо, чтобы не загорелось ничего. Вот так вот обкопать. Сейчас, значит, дровишек наберем. Вот такого постоя. Так, у меня здесь береста. Так, у меня вот береста здесь. Вот сейчас разведем костерчик и погреемся. Будет хорошо. Так. Сегодня вот у меня день рождения. Решил маленько вот так вот выйти в лесок. Маленько вот так вот Вот сейчас костерчик сделаем такой. Сейчас я разожгу. Ну-ка, там видно. Так, ага. Все видно. Небольшой такой костерочек. Берем спички. Вот так вот. Вот такой костерок. Дымка много.
блин, не горит. Плохо горит. Сейчас. С первого раза что-то не подожглось, непонятно. Вот. Ну ничего, мы разожгли. Потихоньку там горит. Не могу замок закрыть. Так, сейчас нам надо поддерживать этот огонь. Еще маленько буду стыть. Взял с собой баночки, будем воду добывать. Это плохо горит. Надо что-то другое. О. Сейчас еще. Ну что, друзья, вот такой костерок. О, можно погреться. Я маленько вот так сделаю. О, тепло. Сильный пар изо рта, не вижу ничего. О, вот такой костерочек сделал. Очень хорошо.
Сейчас, значит, отключусь и сделаю такие нары, и на них уже поставлю консервную банку, и будем через нее воду таять, и попробуем попить. Вообще очень неудобно снимать, приходится как-то так, один, потому что вот так вот сейчас вот у нас падает, упало, это мы сейчас это вот сюда подтащим. Это у нас будет это шалашик такой. Это у нас такой домик будет. Вот так вот. Оба-на. Туда накидаем. Вот так вот получается. Там костерок. Вот. Сейчас еще понарублю таких сосенок. Сосенок понарубим. И все, и будем строить домик. А вот грейдер. Я нахожусь прямо возле трассы. Ну что, друзья, вот так вот посидели, воду не получилось добыть, потому что очень-очень холодно, я немного не подготовился, у меня ноги очень мерзлячие, я не смог вытерпеть это все, поэтому очень холодно, поэтому мы тушим костерок, собираемся, говорим природе спасибо за деревья, потому что мы их вырубливали. Мы, в общем, попросили, то есть не просто так, а мы попросили согреться. Вот, в общем, все по правилам. Но я буду сейчас собираться уже на часах, по 4 часа. И мы потихонечку будем выдвигаться уже в сторону дома. Вот, пофотались немножечко. Может быть, еще вон туда схожу. Ну и пойдем домой. Вот, находимся возле трассы. Правда, мало контента поснимал, потому что особо как таковой цели прям конкретно поснимать и что-то грандиозное сделать у нас не было, как у нас обычно это бывает летом. А сейчас я просто хотел выйти вот так маленько отдохнуть, потому что у меня сегодня день рождения, а просто так проваляться на кровати дома я не очень хотел. Поэтому я вот так вот выбрался, маленько порубал дров тут. Сделал микро такую стенку, такую маленько лапником, потом заложу, приду в будущем доделаю, сюда лапника положил, развели костерочек. Ну все, всем пока, друзья.